Автомат выключить. Автомат? Угу. Отключили? Да. Розетку. Ага. А что, а ты как думал? Ну, посмотри, Немножко только. поднял от конька. Какие 10 градусов? Вон труба. Вот видишь, там 10 градусов же вообще не видно. Вот. Ну да. Работает? Здравствуйте, дорогие друзья, с вами вновь канал Удачная Дача. И как я обещал в ролике про распаковку дымохода фирмы Крафт, мы приехали на монтаж этого же дымохода, чтобы показать вам, как он встанет на дровяную печь-камин Кратки Каза 9. Занимайте удобные места, мы начинаем. Вот такой вот чугунный дровяной камин будет установлен вот на специально подготовленном уже вот таком подиуме, и выход будет через вот эту вот стену. Давайте смотреть дальше, что у нас будет из этого получаться. Сейчас я поставлю, вымерю, вот это все соберу, конструкцию вырежу, соберу. И по трубе я еще ее откорректирую, отодвину. Ну, я как понял, вот максимально она уже стоит в нормальном состоянии. Это будет супер штука у вас. Так, ну вымерили отверстие, сейчас будем вырезать первые слои стены. Так, ну вот первый слой у нас снят. Приятный сюрприз, обои на фанере. Так, еще один слой готов. Приступать не к самой простой задаче — пропиливание бревна. Ну и в дальнейшем вот по фасаду пойдет у нас дымовая труба. Следите дальше, впереди много интересных моментов.
Так, технологическое отверстие у нас почти готово. Сейчас Самое будем офигенное это термоизол. приступать к термоизоляции его с помощью 3 разных видов термоизоляции. Это каолиновый картон, термоизол и каолиновая вата. Продолжаем смотреть. Так, уже частично нанесли термоизоляцию в виде каолинового картона и собрали каркас на скользящем креплении для крепления на него термоизола. Обшили стену каолиновым картоном, делаем мощную термоизоляцию. Сейчас поверх этого каркаса будет прикручиваться лист термоизола вот такого вот плана, толщина 30 миллиметров, и его еще называют силикатом кальция. Теплопроводность до 1100 градусов у него. Обезопасили стену термоизолом, приступаем к протяжке через нее дымовой трубы. Вот закрыли технологическое отверстие защитным экраном, предварительно проложив в него каолиновый картон. Да будет свет. Так, первый горизонтальный сэндвич прошел через стену. Выставим его как необходимо. Приступаем к обработке труб термогерметиком. Так вот, соединили сэндвич трубу на хомут со стартом. Горизонтальная труба на улице. Сейчас утеплим проходной узел и будем монтировать конденсатосборник, тройник и наращивать высоту. Поехали, смотрим дальше. Так, вот заполнили мы проходной узел каолиновой ватой. Сейчас будем закрывать его еще каолиновым картоном дополнительно. Установили стеновую опору на скользящем креплении также. Монтажная площадка. Полметра трубы опустили вниз, чтобы не было соприкосновения опорной площадки с экраном. Тройничок с конденсатосборником. И юбочка, флянец на защитном экране тоже уже установлена. Сейчас набираем нужную нам высоту, и будет еще установлено 2 крепления телескопических,
чтобы труба не гуляла по горизонтали. Все, следим дальше. Получается, еще один метр добавился трубы. Установили стеновой кронштейн. Итак, у нас труба все выше и выше. Уже дошли до края крыши. Будем устанавливать еще один стеновой кронштейн. Поехали. Закончили монтаж сэндвич трубы Крафт для дровяного камина Кратки Коза 9. Вот такой шикарный дымоход у нас получился. Если вам понравилось наше видео, не забудьте поставить палец вверх и подписаться на канал.